Производство садовой земляники в России с начала года выросло на 26,5% и, по данным на конец мая, достигло 1000 тонн. Об этом говорится в сообщении Минсельхоза страны. Значительные объемы ягоды производятся в основном крупными личными подсобными хозяйствами Северного Кавказа, и они уже приступили к сбору урожая. В их числе и аграрии нашей республики. Подробности в материале Алины Цгоевой. 3 ведра за 2 часа. Теперь на варенье, на заморозку со сливками или просто на перекус. Объемы, которые собирают на этой плантации, легко могут закрыть запросы Ставдурта и еще нескольких соседних сел. Но вот на весь Кировский район клубники пока еще не хватает. В том, чтобы развивать дальше этот продукт, для того, чтобы наш народ покушал ее. Она очень вкусная, сладкая. Натуральная, самое главное. Мы акцент несем чисто только на чисто экологический продукт. Да, для того, чтобы можно было, даже ребенок пришел сюда и покушал с грядки покушал, и не бояться этого. А пока вот так с грядки попробовать на вкус осетинскую клубнику могут разве что сборщики, и то, чтобы убедиться, насколько хороша наша ягода. Бабушки, молодые женщины. Все ягода, здесь не грязная работа, входишь, собираешь. Местные черноземы, полив капельный прямо из реки Урух. Это чуть ли не самые идеальные условия для выращивания экологически чистой ягоды, говорят агрономы. Вкусная, полезная, главное, своя. Надо обеспечить своих людей. Вот поэтому мы стараемся, чтобы все расширить вот это дело и чтобы обеспечить свою республику. Александр фактически единственный в Кировском районе, кто производит краснобокую. Начал ею заниматься пару лет назад. Но вот 21 год не был удачным. Погодные условия тогда сильно помешали. А этим летом и солнца много, и урожай настолько большой, что привлечь к работам решил односельчан. Обеспечивает рабочими местами. Тут порядка 35, иногда до 60 человек доходит. И что немаловажно, вот в нынешнее время работает это всего лишь 1 месяц. Они хотят еще установить теплицы, и чтобы это позволило бы на более длинный срок обеспечивать рабочими местами наших граждан. Александр Закаев мечтает поставить рядом с открытым грунтом закрытой. Теплица на столько же гектаров на 4 поможет увеличить производство в разы еще и на круглый год. При этом ягода будет оставаться такой же вкусной и по доступной цене, говорит предприниматель. Помочь ему в этом обещал сельхозкооператив. Взаимодействие всех предпринимателей в рамках кооперации, оно очень выгодно всем и дает только плюсы. Вот сейчас ребята хотят расшириться, хотят сделать не только открытый грунт, но и закрытый, поставить теплицы. И сейчас у нас есть уже несколько желающих сделать именно клубнику в закрытом грунте. Мы будем сейчас все вместе соберем, потом будем ходатайствовать перед министерством, чтобы в рамках программы сельхозкооперации, программы «Агростартап» предоставили им финансовые средства на теплицы. Производство садовой земляники во всероссийском масштабе активнее всего растет на Кавказе. Основной конкурент — Дагестан и Кабардино-Балкария. Однако, как пояснили аграрии, с развитием тепличного хозяйства и у нас в регионе осетинскую клубнику уже через 2 года смогут попробовать по всей стране. Алина Цгоева, Алан Суанов. Специально для программы «В итоге».